عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазур говорит, здесь, в Голландии, большинство мусульман Ахмади являются мусульманами Ахмади с рождения, или теми, в дома которых Ахмадият пришел еще в их детстве. Они были воспитаны в ахмадийском обществе, и большинство из них являются выходцами из Пакистана. Они были теми, кто получил разрешение на проживание в этой стране из-за того, что когда они приехали сюда, они сказали, что в Пакистане им не разрешали свободно исповедовать свою религию согласно исламскому учению. Некоторые из них являются теми, против кого было выдвинуто судебное обвинение. Так что большинство из живущих здесь мусульман Ахмади получили разрешение на проживание здесь и покровительство этого государства на основании того, что они называют себя мусульманами Ахмади. Так что ваше объявление о том, что вы являетесь мусульманами Ахмади, возлагает на вас определенные обязанности. И в то же время от этих обязанностей не освобождаются и те мусульмане Ахмади, которые приехали в эту страну для получения образования или благодаря каким-то особым способностям и талантам. И приехав сюда, они получили возможность продолжить здесь свое образование и развить свои способности и таланты, и в то же время они связаны с ахмадийской общиной. Также есть новообращенные мусульмане Ахмади, которые, принеся обет верности, присоединяются к общине в том случае, когда они становятся убежденными в правдивости притязания Хазрата обетованного Мессии мир ему. После того, как они принесли обет верности, на них тоже возлагается обязанность выполнять то обещание, которое они дали, принеся обет верности. Всевышний Бог не освободит их от выполнения своей обязанности только из-за того, что они видели, что так поступили мусульмане Ахмади с рождения или те, кто уже давно является мусульманином Ахмади.
В настоящее время для нашего воспитания очень необходимо понять толкование, разъяснение и писание о Коране и Сунне Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Их чтение и понимание крайне необходимы. И все это имеется в нашем распоряжении. Так что ни для кого нет никакого оправдания для того, чтобы не читать и не изучать их. Но, обращаясь к тем, кто является давним Ахмади, я хочу сказать, что если какой-то новообращенный, увидев ваш пример, сбился с пути, то вы, несомненно, станете соучастником в его ошибке и грехе. Так что давние Ахмади, которым Всевышний Аллах оказал свою милость тем, что их отцы и деды приняли Ахмадият, или они приняли Ахмадият еще в детстве, и по милости и благодеянию Всевышнего Аллаха они приехали сюда, и для них стали доступны лучшие обстоятельства, не должны забывать о том, что они являются должниками общины. И в знак благодарности за это одолжение они должны приложить усилия, чтобы создать в себе необыкновенные духовные преобразования. И также они должны говорить своим детям о том, что эта милость Всевышнего Аллаха была им оказана из-за того, что они вошли в лоно Ахмадийской общины. И также о том, какие обязанности возложены на них. И о том, что мы всегда должны помнить об обете верности, который дали наши отцы и деды, когда они, принеся обет верности, вошли в лоно общины. И мы должны всегда стараться выполнять этот обет, поскольку после того, как мы переселились сюда, Всевышний Аллах улучшил наше экономическое положение, и, будучи благодарными за это Всевышнему Аллаху, мы сами и последующие поколения должны продолжать следовать этому учению. И мы также должны рассказывать детям о том, что они должны быть благодарны Всевышнему Богу и всегда быть связаны с системой общины за то, что они смогли развить свои образовательные способности в этой стране. И они всегда должны сохранять связь преданности и повиновения с Ахмадийским халифатом. Также обязанностью у каждого мусульманина Ахмади, связанного с Ахмадиятом, заключается в том, что он должен сохранить прочную связь с системой общины, и также обязательным для него является сохранение связи преданности и повиновения с Ахмадийским халифатом. Потому что это то обещание, которое он дал во время принесения обета верности. По милости Всевышнего Аллаха, новообращенные, которые с полной убежденностью и с глубоким пониманием притязания Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, приняли его, глубоко размышляет о своем обете верности и его условиях. И многие люди часто пишут мне об этом в своих письмах. Но, однако, очень многие мусульмане Ахмадии, которые являются мусульманами Ахмадии с рождения, или те, родители которых приняли Ахмадият еще в их детстве, приехав сюда, больше погружены в мирские дела. В целом о них можно сказать, что они не размышляют об условиях баята и не понимают своего обета верности, и не помнят о тех милостях Всевышнего Аллаха, которые Он им оказал из-за того, что они приняли Ахмадият. Несмотря на то, что теперь практически везде можно увидеть и услышать по МТА,
спутниковый канал Ахмадийского мусульманского телевидения, трансляцию о принесении баята, они не стараются понять суть баята и следовать ему. И также они не стараются установить свою личную связь с халифом времени. И в число этих людей входят не только те люди, которые приехали в эти страны как беженцы, но и другие, приехавшие сюда, мусульмане Ахмади. Я привел в качестве примера беженцев по той причине, что большинство из сидящих сейчас передо мной людей – это они. Но такие люди есть везде и среди людей, принадлежащих к разным социальным группам. Когда каждый из них проанализирует себя, то он поймет, в каком состоянии он находится. Сейчас для самоанализа я представлю вашему вниманию только одно из условий баята. Не смотрите на него поверхностно. Глубоко поразмышляйте над ним и затем проанализируйте себя. И те люди, результаты анализа которых будут положительными, являются очень счастливыми людьми, и они те, кто получает милости Всевышнего Аллаха. А если в результате анализа выявились какие-то недостатки, то они должны исправить их и улучшить свое духовное состояние. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит о 10-м условии баята следующими словами. Он заключает узы братства с этим скромным слугой Бога с обещанием послушания во всех добрых делах ради Аллаха. И он останется верным этому до конца своей жизни. Он проявит такую преданность в соблюдении этих уз, что такого примера не найдется ни в одном из родственных или служебных отношений. Это есть те слова, которые возлагают на нас обязанность установить с Хазратом обетованным Мессией мир ему бескорыстную и сильную любовь и прочную связь. Он принимает у нас обет о том, что мы установим с ним высочайший уровень любви и братства ради Всевышнего Аллаха, и он принимает у нас обет послушания ему во всех добрых делах, то есть в каждом деле, ради которого Всевышний Аллах воздвиг его. То есть в каждом деле, на которое он будет наставлять нас в свете учения ислама. И затем не только слушать его и оказывать ему полное повиновение, а более того, до конца своей жизни мы будем придерживаться его наставлений и следовать им. И также мы обещаем, что та связь любви, которая будет установлена с ним, будет такого высочайшего уровня, примера которой невозможно найти ни в какой родственной и любой другой связи. И также невозможно найти подобного примера в том случае, когда человек имеет связь чистой преданности кому-то. И также невозможно найти подобного примера в том случае, когда человек, будучи должником кого-то, полностью вручает себя в его распоряжение. То есть такой обет, что если в этом мире можно иметь любовь к кому-либо, как к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то это только к его искреннему слуге, обетованному Мессии и Махди, мир ему. Так что это есть тот высокий стандарт любви, который мы должны стараться установить. И в свете его слов каждый может проанализировать себя, какие у него установились отношения с Хазратом обетованным Мессией мир ему после того, как он принес ему обет верности.
Мы должны проанализировать себя, находимся ли мы на этом уровне, или когда перед нами находятся мирские дела и мирские пользы, мы забываем эти цели, и наши мирские связи и интересы одерживают верх над этой связью любви и повиновения Хазрату обетованному Мессии мир ему. दुनियावी फवायद हमारे सामने हों तो हम ये बातें भूल जाते हैं। दुनियावी ताल्लुकात और दुनियावी अगराज इस मोहब्बत के ताल्लुक और इताअत पर हावी हो जाते हैं। Человек совершает любое дело либо для своей выгоды и пользы, либо он совершает его из страха, не имея желания делать это, но он вынужден его делать, потому что если он не сделает его, то с него будет за это спрошено, и, вероятно, он еще будет наказан в случае невыполнения. Либо он делает это из чувства любви, искренности и преданности. Если человек обладает глубоким пониманием смысла религии, то он будет совершать религиозные дела из чувства любви, искренности и преданности. Таким образом, Хазрат обетованный Мессия мир ему ожидает от нас, что после того, как мы принесли ему обет верности, в нас увеличится это чувство. Потому что до тех пор, пока не появится такое чувство повиновения, честности и искренности, наставления не будут оказывать на нас действия и не будут прилагаться усилия, чтобы следовать им. Так что если мы хотим следовать наставлениям Хазрата обетованного Мессии мир ему, слышать его и выполнять обет верности, то очень необходимо увеличить уровень своего повиновения, искренности и преданности. Разве какой-либо мусульманин Ахмади может представить себе, что Хазрат обетованный Мессия мир ему может сказать что-то против священного Корана и Сунны? Конечно, нет. Если это так, тогда каждый мусульманин Ахмади должен понять, что означает слова баята «послушание во всех добрых делах». Это означает проявление совершенного повиновения, то есть, доведя до предела свою любовь и искренность Ему, повиноваться Ему совершенным образом. И совершенное повиновение может быть только тогда, когда человек будет искать каждое повеление того, кому он повинуется. Так что это является нашей обязанностью искать каждое его повеление и стараться следовать им, как ожидал от нас Хазрат обетованный Мессия мир ему. А иначе это будут только пустые притязания о том, что мы следуем каждому его слову. Если мы не знаем его повелений, то как мы можем им следовать? Обязанностью у каждого мусульманина Ахмади является увеличение своих знаний, и он должен стараться укрепить ту связь, которую он установил ради Всевышнего Аллаха для снискания его довольства. И он должен, будучи искренним, провести свою жизнь согласно его учению. Те наставления, которые Хазрат обетованный Мессия мир ему дал своей общине, и те надежды, которые он возлагал на членов общины, содержатся в его книгах и изречениях. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые из них. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Наша община должна быть такой, которая не останавливается на словах, а напротив, она должна быть стремящейся к достижению истинной цели обета верности. Необходимо произвести в себе глубокое духовное преобразование. Вы не можете радовать Всевышнего Бога только посредством выполнения своих религиозных обязанностей. Если в вас не произошло глубокое духовное преобразование, то вы ничем не отличаетесь от других,
каждый должен нести свою ношу и выполнять свое обещание. Хазур поясняет, так что если в человеке не произошли практические духовные изменения, то только улучшение своего вероучения после принесения обета верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему, уверование в его правдивость, знание религиозных вопросов и умение заставить других умолкнуть в спорах не имеет никакого значения. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Приложите усилия для изменения своей души и обращайтесь с мольбами ко Всевышнему Аллаху в своих молитвах. И посредством совершения пожертвований и милостыней входите в число людей валлазина джахадуфина, то есть в число тех людей, которые усердствуют на нашем пути». И что происходит с ними? Всевышний Аллах изрекает: «Непременно мы наставим их на путях наших». Хазрат Обетованный Мессия мир ему разъясняет это и в другом месте следующими словами: «Не может быть, чтобы тот человек, который с большой беззаботностью проявляет лень, пользовался бы милостью Бога, как и тот человек, который ищет Его всем разумом, со всей силой и со всей искренностью». Так что, когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит нам, чтобы мы слушали Его, следовали за Ним и оказывали Ему повиновение, то это для того, чтобы Он указал нам пути поиска Всевышнего Аллаха. И чтобы Он сообщил нам о том, как мы можем найти Всевышнего Аллаха и как мы можем получить пользу от Его милости. Для этого мы должны совершать свои молитвы вовремя и наилучшим образом. И мы должны совершать пожертвования, чтобы стать получающими любовь Всевышнего Аллаха. То есть отношение, повиновение и прочная связь с Хазратом Обетованным Мессией мир ему приумножает нашу связь со Всевышним Богом. Затем в другом месте, наставляя нас, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Будьте внимательны относительно соблюдения двух вещей. Первое состоит в том, чтобы вы показали пример истинных мусульман, и вторая, чтобы вы распространяли красоты и достоинства ислама, то есть проповедовали и распространяли ислам». Хазур поясняет, если у нас будет мало знаний и наше положение будет вызывать у нас беспокойство, то как мы можем стать примером истинного мусульманина? И как мы сможем сообщить миру достоинства ислама и распространять весть ислама? А в другом месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Члены нашей общины должны беспокоиться о том, обладают ли они богобоязненностью. Вот это и должно быть причиной самых больших наших переживаний, и чтобы понять это, нет необходимости в длинных разъяснениях. Каждый из нас сможет проанализировать себя, больше ли он беспокоится о мирском или об улучшении религии. И это переживание должно быть не только в отношении себя, но и более того, в отношении своих детей. Испытывают наши дети такие переживания или нет? Обращают ли они внимание к снисканию довольства Всевышнего Бога или нет? И испытывают ли они страх перед Богом или нет? И во время погружения их в мирские дела не отходит ли на второй план желание угодить Богу?
еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Защита себя от недозволенных гнева и ярости в своих ежедневных делах тоже является одним из видов богобоязненности. Те люди, которые испытывают ярость даже по самой малейшей причине, должны подумать о своем состоянии, обладают ли они богобоязненностью или нет». Это те несколько наставлений Хазрата обетованного Мессии мир ему, которые я представил вашему вниманию. И это является теми вещами, размышления о которых укрепляет нас в связи и в любви с Ним. И благодаря им становится ясно, с какой болью он переживал о нашем положении в этом мире и в мире будущем. Он беспокоился о нас больше, чем родной отец. Он беспокоился о нас больше, чем родная мать. Он снова и снова наседает нас для того, чтобы наставить нас на пути снискания путей довольства Всевышнего Аллаха. После такого беспокойства за нас и любви к нам нет никакой причины, чтобы каждый, называющий себя мусульманином Ахмади, не устанавливал бы высочайшего уровня прочной связи и повиновения Ему, чтобы улучшить свою жизнь в здешнем мире и мире будущем. А затем Всевышний Аллах сообщает, что после Хазрата обетованного Мессии мир ему, Он установил для нас систему Ахмадийского халифата, и этот халифат будет продолжать ту миссию, которую Всевышний Аллах поручил обетованному Мессии мир ему. В этой связи, устанавливая связь искренности и повиновения с Ахмадийским халифатом, мы можем продолжать свое путешествие к своим конечным целям. Как сказал сам Хазрат обетованный Мессия мир ему, мы должны стать примером истинного мусульманина, и мы должны распространять весть ислама по всему миру. Каждый мусульманин Ахмади приносит также обет верности на руке халифа времени, поэтому выполнение этого обета тоже является обязательным. И этот обет можно выполнять, следуя тому руководству, наставлениям и программам, которые даются халифам времени. Во время принесения обета верности каждый мусульманин Ахмади обещает, что он будет соблюдать все условия баята, и он будет также соблюдать все те благие решения, которые будет принимать халиф времени. Как я уже сказал, обязанность халифа времени заключается в продолжении миссии Хазрата обетованного Мессии мир ему и распространении его наставления все дальше и дальше, то есть распространять весть ислама до всех уголков мира. Так что, когда каждый мусульманин Ахмади будет так думать, тогда он сможет установить высокий уровень истинного повиновения, и тогда община станет одним целым. И тогда откроются новые пути для проповедования. Если каждый из нас будет утверждать, что он имеет связь братства и преданности с Хазратом обетованным Мессией мир ему и повинуется ему, и при этом каждый из нас будет выбирать свой путь, то община не сможет развиваться. Красота Ахмадийской общины состоит в том, что у нее существует система халифата. И такую же связь, которую каждый мусульманин Ахмади имеет с Хазратом обетованным Мессией мир ему из-за того, что он является истинным слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, необходимо устанавливать с халифом времени. Позавчера состоялась церемония закладки первого камня в основании новой мечети. Я выступил там с краткой речью об исламском учении и важности мечети. Я рассказал мусульманам Ахмади о том, какие на них возложены обязанности. Услышав это, одна местная женщина сказала: «Халиф общины произнес очень хорошие слова, и теперь мы посмотрим,
до какой степени будут следовать его словам местные мусульмане Ахмади. И создают ли они атмосферу мира, любви и спокойствия в обществе? Это означает, что люди тоже смотрят на вас, поэтому очень важно проанализировать свое состояние, потому что люди будут смотреть на вас, следуете ли вы наставлениям халифа времени. Поэтому только принесение обета верности недостаточно. Ради улучшения своего состояния и проповедования крайне необходимы практические действия. И для того, чтобы создавать единство общины везде и на всех уровнях и подчиняться одному человеку, крайне необходимым является повиновение Ахмадийскому халифату. В настоящее время мусульмане Ахмади являются очень счастливыми людьми из-за того, что если с одной стороны Всевышний Аллах создал новые технологии и появились новые изобретения, то с другой стороны Всевышний Аллах даровал их также и мусульманам Ахмади. В отношении распространения религии Всевышний Аллах даровал общине такие удобства, как телевидение, интернет, веб-сайты и тому подобные вещи, на которых расположены писания Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и к которым мы можем обратиться в любое время. И затем это можно прочитать и услышать на разных основных языках мира. Также там можно услышать и прочитать назидания и выступления халифа времени, которые составлены и основываются на учениях Корана, хадисах и писаниях Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И в наше время посредством канала МТА все это распространяется по всему миру. И этот канал придал общине новый образ единого целого. Так что каждый из вас должен постоянно следить за этим, и для каждого из вас является необходимым иметь связь с МТА, чтобы тоже стать частью этого одного целого. Каждый из вас должен, по крайней мере, уделять внимание тому, чтобы еженедельно слушать пятничную проповедь халифа времени. Надо проанализировать, слушает ли каждый член вашей семьи пятничные проповеди. Если жена слушает, а муж нет, то это не принесет никакой пользы. Если отец слушает, а мать и дети не слушают, то это не принесет никакой пользы. Всевышний Аллах устроит так, чтобы мы стали единым целым, но для того, чтобы оставаться одним целым, очень необходимо, чтобы мы слушали голос халифа времени, который одновременно доходит до всех уголков мира. Мы должны уделить этому особое внимание. Если нам неизвестно, что сказал халиф времени, то как мы можем повиноваться? Мы сможем достойным образом повиноваться ему, когда мы будем слушать его слова. Поэтому ищите эти слова, которым вы должны повиноваться, а в ином случае это будет только вашим притязанием на словах и объявлением, сделанным на показ. То есть во время собраний и принесения обета верности вы объявляете: «Я считаю для себя обязательным следовать всем вашим добрым решениям». Так говорят и мужчины, и женщины. И также вы говорите: «Мы будем прилагать усилия для укрепления Ахмадийского халифата». Дай Аллах, чтобы каждая семья обратила свое внимание к этому, и чтобы каждая семья сполна извлекла пользу из тех удобств, которые Всевышний Аллах предоставил нам для нашего духовного воспитания. И не только для нашего духовного воспитания, они играют также очень важную роль для распространения учения ислама по всему миру. Если кто-то по какой-то причине не смог послушать пятничную проповедь в прямом эфире, то можно посмотреть ее запись, которая всегда находится в интернете. И там находится не только пятничная проповедь, но и другие важные программы. Пусть Всевышний Аллах даст всем возможность установить такую же прочную связь с халифом времени,
которые вы установили с Хазратом Обетованным Мессией мир ему, и чтобы вы стали являющими пример повиновения. И затем эта связь и это повиновение, согласно хадису святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приведет нас к повиновению святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Всевышнему Аллаху, и это сделает нас снискавшими Его довольство. Пусть Всевышний Аллах дарует всем нам возможность сделать это. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву одного нашего миссионера, уважаемого Хафиза Мухаммада Игбала Врайча, который погиб 2 октября в автомобильной аварии. Ему было 49 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Утром 2 октября он выехал на машине к своему дяде в свою родную деревню, номер 9, Паньяр. Около города Балвала на железнодорожном переезде в него врезался поезд и протащил его машину достаточно далеко от переезда. На его теле не были видны следы ранений. Когда приехала полицейская машина, полицейские вызвали скорую помощь, его увезли в больницу, но он не выжил. Дедушку Хафиза Мухаммад Икбал Сахиба звали Чодри Фазл Ахмад, а его прадед по имени Чодри Аллах Бахш был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Его прадед принес обет верности Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, в 1905 году. До этого его прадеда звали Расуль Бахш. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, дал ему новое имя Аллах Бахш. Отец Хафиза Сахиба, уважаемый Чодри Мухаммад Зафрулла Врач, который посвятил свою жизнь служению религии после того, как он вышел на пенсию, служил общине в разных офисах в Раббе. Хафиз Сахиб начальное образование получил в Раббе, а затем он выучил наизусть Коран и стал хафизом. И затем он закончил школу и поступил в Ахмадийский университет. И кроме этого, он получил диплом специалиста по арабскому языку и языку урду. Он служил общине в качестве миссионера в разных городах Пакистана. И перед смертью он служил в общине в качестве секретаря фонда опекунства над 100 сиротами. У него осталось 5 детей, 3 его дочери уже вышли замуж, а 2 детей еще маленькие. Им 17 и 10 лет. Его старший брат Тахир Махди Имтияз тоже является миссионером общины. Он служит общине в качестве менеджера газеты «Аль-Фазл» в издательстве «Зияуль Ислам». Когда на издательство со стороны государства были наложены некоторые ограничения, против него было выдвинуто судебное обвинение. И по этой причине он с марта этого года находится в тюрьме. Пусть Всевышний Аллах создаст обстоятельства для его скорейшего освобождения, потому что судьи в Пакистане очень трусливы. Сначала судья объявил, что он освободит его под залог, но затем из страха перед богословами он отменил свое решение. Пусть Всевышний Аллах даст ему возможность соблюдать справедливость, и пусть Всевышний Аллах устроит обстоятельства для скорейшего освобождения всех тех невинных мусульман Ахмади, которые уже давно находятся в заключении. Глава одной из общин, в которой служил Хафиз Сахиб по имени Махбуб Ахмад Раджики из Садулапура, написал: в 2003 году Хафиз Игбал Сахиб был назначен миссионером в Садулапур. Тогда обстоятельства для общины были очень плохими. Он установил связь с противниками не Ахмади, и по этой причине наши противники перестали оказывать противодействие. Более того, один из самых главных противников извинился за их противодействие Ахмадияту. То есть Хафиз Сахиб умел устанавливать отношения с людьми. В Пакистане по причине страха перед муллами в обществе царит страх. Но большинство людей из-за того, что им нравится Ахмадият, по крайней мере, не ведут пропаганды против Ахмадията. И считают неправильным противодействие ему, но при этом они не могут говорить об этом открыто. Но как бы то ни было, Всевышний Аллах время от времени в разных местах устраивает такие обстоятельства, из-за которых люди начинают говорить об этом открыто.
Один сотрудник общины по имени Маджид Сахиб из того офиса, где служил Хафиз Сахиб, пишет: «Отовсюду, где служил Хафиз Сахиб, приезжали люди, чтобы увидеться с ним и посоветоваться с ним. И он оказывал им помощь. Одно из его достоинств заключается в том, что он всегда старался, чтобы средства общины расходовались уместно. Он по мере своих сил всегда старался построить дома для вдов. И при этом он старался, чтобы при их строительстве было как можно меньше расходов. И кроме этого, иногда было так, что он приезжал туда, где велось строительство, и лично принимал участие в строительстве. Наш Халид Сахиб из русского отдела в Лондоне был его однокурсником в Ахмадийском университете. И он рассказал, что Хафиз Сахиб был очень гостеприимным и очень искренним человеком. И он рассказал, что у Хафиз Сахиба была одна особая отличительная черта, которую он наблюдал лично. Это его сильное желание и интерес к проповедованию. Когда он служил в качестве миссионера в Садик-Абаде или Садулапуре, там недалеко над одним проектом работала российская компания. Хафиз Сахиб, несмотря на то, что он не владел русским языком, проповедовал им, и когда туда приехал Халид Сахиб, поскольку он изучил русский язык, живя в России, Хафиз Сахиб стал настойчиво просить его научить его русскому языку. Он научил его, и Хафиз Сахиб записал русские слова буквами языка урду, чтобы он мог использовать их для проповедования. Вот таким был его энтузиазм для проповедования. Пусть Всевышний Аллах дарует всем миссионерам способность открывать все новые и новые пути для проповедования, и они должны для этого прилагать усилия в соответствии с их окружением и обстоятельствами. Пусть Всевышний Аллах простит покойного Хафиз Сахиба, окажет ему свое милосердие, возвысит его степенями в раю и дарует терпение его жене и детям и даст им возможность продолжить его добрые дела. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر